будет один голос у Толстого. У машины нет души. В тот день, когда он умер, началась революция в Мексике. Я не дружу в связи с языком, дружу по душе. Что такое Россия без Толстой? Это нечто. 50 Ясная Поляна, это не жив, не побывав в Ясной Поляне. Я могу, но я чувствую себя хорошо, когда я знаю, о чем я говорю. Одна «Война и мир» или одна Анна Каренина. Хватит, больше ничего не нужно. Люди не знали, что это Лев Толстой. Он просто ходил. Один испанец вообще в жизни был в Ясной Поляне. 200 лет мне не хватит. А для тебя, я так понимаю, очень важно вот место, да? Переводить греческий в Греции, там, Толстого в Ясной Поляне, там, посетить Елабугу, где вот Цветаева Для связаны. меня это очень важно. Что это для тебя это дает? Ты знаешь, действительно важно, и я знаю, что можно переводить по-другому, но я не могу. Потому что, например, до Елабуги, до моего прибытия в Елабуге я писала слово Елабуга. Но это было слово без контекста в моей голове. Это просто было слово, было несколько букв вместе. Место, где Марина скончалась, место, где Георгий так и так далее. Но у меня не было контекста, были просто буквы. А когда я попала в Елабугу, увидела реку, увидела избушка, потому что сейчас музей. Но когда я попала в Елабугу, это еще не было музеем. Да. Это было дом, где жила тетя Аня. Еще были там эти от журнала были такие отрывки, когда от журнала, где Марина скончалась. То есть еще был дом, как он был. Мне тетя Аня пускала и показала дом, и комната, где она спала, где спал Мур и так далее. И теперь, после этого, понимаешь, каждый раз, когда я пишу слово «Елабуга», у меня есть полный контекст. Она наполнена жизненными опытами, она наполнена содержанием. Вот, поэтому для меня очень важно. Понятно, да. Угу. То же самое с Ясной Поляной, понимаешь, Толстой прожил всю жизнь в Ясной Поляне, а 50 Ясная Поляна – это не жив, не побывав в Ясной Поляне. Я могу, но я чувствую себя хорошо, когда я знаю, о чем я говорю. Вот, поэтому. Понятно, да. Я просто, да, пока не забыл вот связь с Толстым. Я правильно понимаю, что в тот день, когда он умер, началась революция в Мексике? Именно в тот день? Да. Может быть, я об этом не знаю. Спасибо, что сказал, это интересно. Поговорим о семинаре переводчиков, который ты проводил в Ясной Поляне. Вот расскажи, вот как родилась идея этого проекта, то есть почему он был так важен для тебя? Да, это была часть моей жизни. Нет, да, это родилось так, что я ездила в Ясную Поляну, когда переводила дневники Толстого. Вот. И Владимир Ильич дал мне возможность жить в гостинице. Владимир Ильич Толстой дал мне возможность остановиться в гостинице Ясной Поляны, чтобы я могла работать на месте. И больше того, его мама, Рита Александровна, филолог, русист, и все мои вопросы, все неизвестные слова, все неизвестные обороты, Рита Александровна работала со мной, поэтому я чувствовала себя, что я как бы часть. Есть поддержка. Конечно. Большая поддержка. Помогал Владимир Ильич очень сильно, Рита Александровна с тем, что я могла там жить и дал возможности там, а Рита Александровна с вопросами. И первый или второй год, когда я была там, потому что это было в течение нескольких лет, я туда ездила работать, я попала на писательские встречи. И там писательские встречи в начале сентября на день рождения Толстого. И там писатели со всего мира, и русские писатели, которые общались и говорили. И вдруг я думала, что же писатели встречаются здесь, а переводчики, через которых Толстой известен по всему миру, не встречаются здесь. И я сказала этому Владимиру Ильичу, он
обрадовался. Не сразу, но через года 2 все... Нет, он обрадовался сразу. Но это не так просто, Паша, собирать переводчиков из всего мира. Я видел, ты там титаническую Это титаническую работу, я помню, на первый год, например, как пригласить финских переводчиков. Я-то не знаю финский язык, значит, переводчиков из русского, переводчиков на финский язык, потом Толстой, потом, ну, в общем-то, короче, потом уже легче, потому что один переводчик рекомендует другого, да. И они сами себя приводили, да. Ну, там был, там мы проводили семинар, там была Галя Алексеева, работник, научный сотрудник музея, и мы вместе, она мне помогала со всеми вопросами там на месте. Я занималась тем, чтобы найти, кого пригласить. Самые классные переводчики, на самом деле, которых я могла найти, потому что есть классные переводчики, до которых я не дошла, да? Да, но конечно. Такие были, знаешь, неделя встречи, которые действительно было, мы учили с многому, потому что там все говорили, проблемы одинаковые для переводчиков русской литературы, да? Разные, да. Поэтому это было такое обогащение, такое богатство. Просто я целый год ждала тот момент, в котором мы будем там встречаться. А собрать людей, это было, знаешь, несколько месяцев. Я начинала в январе искать, кто будет. И все, да, какие темы. Вот 10 лет я провела семинар, потом уже все, потом я уже не там. Но все-таки это осталось как одно из самых дорогих моих не только воспоминаний, но жизненных дел, то, что ты живешь, да. Да, неужели тебе было мало вот и так твоего существования в качестве переводчика? То есть здесь это нужно было организовывать, то есть быть таким менеджером, это же сложно. А результат-то какой? Этим заняться? А польза для русской литературы какая? Ты не можешь себе представить. Это я делала огромная, не только для себя, конечно. и для себя, потому что столько я узнала там, да, например, Мишель Кутурье как рассказывал нам, как переводить вот жизнь утро помещика. Я бы без этого мастер-класса Мишеля Кутурье в Ясной Поляне я не решалась никогда в жизни переводить эту повесть Толстого. Но он там нам показал, как это делать, и там язык крестьянин и так далее, что мы так многому учились все, не только и молодые от нас, и мы от молодых. То есть как-то это была очень плодотворная, хорошая, красивая работа, очень красивая работа. А из каких стран? Я помню, вот из Испании, вот ты сказала, из Финляндии, ты тоже был, из Чехии, по-моему, ты был один год. Я был, ну вот я помню, из Чехии девушек там. Из помню, Чехии, из Франции, из Германии. Турции. Вот переводчица «Войны и мира» Барбара, или Барбара, не знаю как по-немецки. Из Германии, Ага. из Аргентины приехали, из Колумбии приехали, из Бангладеша у нас было, из Турции, ну и со всего мира, который я могла как так. Действительно, очень интересно было, очень интересно. Ну это такая действительно школа. И там такие связи, понимаешь? Я знаю, что воспоминания очень хорошие у всех участников. Конечно, еще бы. Да, это было действительно просто дар, это было как подарок жизни. А скажи, вот после того, как ты вот прочитала и перевела так много разных авторов, не хотелось ли тебе написать свою книгу от себя? Вот я, Сельман. Ты знаешь, да, хотелось бы, и очень много раз я начинала и думала, вот сейчас буду писать, да, и вдруг какой-то перевод, почему-то кто-то... И, естественно, оставляю свое и перевожу своих любимых авторов. Потому что я считаю, что это мое призвание, во-первых. Призвание, да. Потом, ну, да, я не знаю, насколько призвание. хорошо я могу писать. Уверена, что то, что я буду переводить, это действительно хорошая литература. И раза 3
3 попытки были в течение там последних 30 лет что-то свое писать, и все время я оставляла в сторону, когда блестящая книга или блестящие стихи или блестящая театральная пьеса попадалась ко мне, и я уже не могла. Вот меня туда тянет. Понятно. А ты начинала, это было художественное или какие-то документальные больше? Да, более документальные тексты. По крайней мере, ну, можно как бы упростить себе задачу, да, там, мои встречи, например. И вот хотя бы вот такую книгу написать. Может быть, это будет какое-то такое переходное звено. Скажи, вот твои, ну, если уместно такой вот вопрос задать, вот самые близкие друзья, вот они русские или все-таки испаноязычные, из Мексики или из Греции? Можно ли сказать, что вот они вот в каком-то языке они вот более близкие? Не играет роль, Паша. Я не дружу в связи с языком. По паспорту, дружу по душе, по духу. По душе, да. Да, это не играет никакую роль. Греки, русские, мексиканцы, испанцы, французы. Это не меняет то, что душа чувствует по отношению к другой душе. Потому что ты можешь и на 3 языках понимать, то есть как минимум, то есть человека, да? Тоже, не на 3, а намного больше. Я перевожу с 2. Ну, я о 3, о которых мы только говорим. Я понимаю, что там, что их больше, да. Да. Это действительно моя страсть. Английский, французский, наверное, да, ты знаешь? Языки — это моя страсть. Вот. Пандемия мне подарила итальянский язык. Да. А, итальянский. Да, например, да, но французский, конечно, потому что когда Толстой начинает писать по-французски или Марина начинает писать по-французски, что я могу делать? Я должна была учить французский язык, чтобы моих авторов тоже переводить. Да. Вот скажи, вот испанский рынок книжный, да, вот он очень велик. И вот есть, можно ли сказать, что в каких-то странах вот больше популярен там Толстой, в других, там, не знаю, может быть, там Булгаков или там Бунин? Понятия не имею. Я знаю, что есть, если можно так выразиться, клуб поклонников Цветаевой, а это начиная с Патагонии, да, из на юг Аргентины, до севера Мексики и вся Испания. Я знаю, что Толстой везде абсолютно любимый, общелюбимый писатель. Вот. Я знаю, что тоже есть клуб поклонников Рицуса, например, которые ждут, когда выйдет новая книга. А так это можно узнать у издателей. Если тебе это интересно, мы делаем комментарий, потом я буду разыскать. Да, хорошо, да. Вопрос. Нет, это так, то есть просто интересно, да, потому что, ну вот, то есть книжный рынок — это, собственно, механизм, через который читатели могут что-то читать. Да, там, получает книги. Да. Вообще, что происходит вот с книжным рынком сейчас вот, в Испании там, и в Латинской Америке? Вот, как тебе кажется, люди стали меньше читать или даже больше, наоборот? Ты знаешь, я только знаю, что люди читают, потому что по моим переводам я вижу, что, например, «Семейное счастье», которое вышла у меня книжка 6 лет назад, уже 7 переизданий. 7 переизданий. 7 переизданий. Толстой, 19 век, «Семейное счастье», это не «Война и мир». 7 переизданий. Ты понимаешь это? Путь жизни, который для меня это было только событие, большое событие в моей жизни. Покажу. Путь жизни Толстого. Вот, видно? Да. Это книга, над которой работал последние годы его жизни. Это афоризмы. Книга философская, только мысли, там собраны мысли разных мыслителей и писателей, да, и так далее. И много Толстого самого. Я когда предложила эту книгу своей издательнице, говорю, что смотри, что я нашла, я хочу это переводить, это очень важно для Толстого и так далее. Я говорю, но есть один минус. С точки зрения рынка, да, я так думала, она очень большая, это будет 700 страниц. И 700 страниц чистой мысли – это очень много. Она очень правильно и очень отличный вопрос дала. Она сказала, я не боюсь, чтобы она была большая. Ты скажи, стоит ее переводить? Я говорю, стоит. Она вышла в декабре 2019 года, когда уже пандемия начиналась, согревалось все. Идем на 3-е издание. 3-е издание. Первое издание было 8 тысяч или 6 тысяч книг. Ты понимаешь? Ничего себе. И читают. Да, люди читают. Да.
Так что я не в отчаянии. Ты говорил, что вот тебе повезло, да, с издателем, что как бы его художественный вкус во многом с твоим совпадает. То есть это же очень важно для переводчика и для автора найти такого человека. Конечно, а потом она верит в мой вкус, она верит в том, что если я предлагаю что-нибудь, это не обязательно будет коммерческая победа или там успех, да, но будет та книга, которая принадлежит этому издательству, потому что по качеству или там по тем приметам, которые должна она быть в этой издательнице. Так что нахожу книги, к ней прихожу, и вот мы работаем. Мы работаем. Вот я когда ей предложила эти воспоминания современников Толстого, она сначала удивилась и говорит: хорошо, ты думаешь, что это интересно? Я говорю, что это удивительно интересно. Я не знаю, насколько мы будем продавать книжки, но интересно, и мы создаем этот мозаик. Вот уже 3-я вышла, понимаешь? Для меня это такая радость, что есть такой человек, который слушает и который считает, что то, что мне кажется важным, это важно тоже для нее, да, и для читателя. Есть читатели. Да? Конечно. Да. Это в Испании, да, да, продается? Это в Испании. Или Нет, в Латинской Америке? Тоже в Латинской Америке. Это издательство продается во всей Латинской Америке, да, на юге Соединенных Штатов, где очень много испаноязычная публика, и здесь. А как тебе кажется, вот да, если чуть-чуть вернуться к Толстому, если бы он был просто писателем, был ли он бы также известен, не знаю, популярен, например, в Испании? Если бы он не был бы мыслителем, не было бы вот этих книг, был бы там «Война и мир», Анна Каренина, то есть было бы этого достаточно, чтобы он сам уже приобрел огромный вес? Я думаю, что «Война и мир» — это достаточно для того, чтобы Толстой был на том месте, где он есть. Да. Сама одна «Война и мир» или одна Анна Каренина. Хватит, больше ничего не нужно. Нет вот какого-то противоречия, да, потому что все-таки художественная книга и, как их назвать, философско-нравственные там, и религиозные книги, это совершенно разные, ипостаси. То есть, мне кажется, одному читателю будет интересно только одно, другому только другое. Бывает, конечно, и те, кому будет интересен весь Толстой, как такой космос. Вот для читателя он, для испанского он, как сказать, более интересен. То есть там также есть, кому-то интересен он более как мыслитель, кому-то как писатель. Наверное, есть. Но, например, вот я не ожидала, что будет такой успех у этого, таким был Лев Толстой. Да. И есть. Люди сейчас думают, что они ближе знают Толстого, и им легче читать «Войну и мир», например, да? Так что одна сторона его наследства дополняет другую, и наоборот. Они как-то работают вместе. Я так думаю. Я вот подумал, что да, вот эта книга о том, каким был Толстой, она очень современная по подходу, да, то есть мы живем в мире, где люди пишут тексты, и очень много комментариев идут. И, собственно, эта книга как комментарий к его жизни получается. И она очень понятна по форме, она очень современная. Абсолютно точно. И там такие тексты, например, пишет его лакей, когда он ходил с ним от Ясной Поляны до Оптино-Пустынь, и там 5 дней они ходили пешком. И этот лакей, даже я думаю, что он не осознавал, но он делает такую хронику русской жизни в деревне конца XIX века, и каким он был Толстой, как он себя вел, когда ему там настелили на полу что-нибудь, чтобы люди не знали, что это Лев Толстой. Он просто ходил, и так интересно, и действительно познаешь Россию с другой точки зрения, да. Или там его текст, который только что вышел, последняя книга, я посвятила музыке. И там есть обрывки от разных воспоминаний людей, которые видели, как Толстой воспринимает музыку, да, потому что много говорят, там соната Кройцер, а что такое музыка для Толстого? И я пыталась в этой книжке, где в третьем выпуске «Толстой и музыка»,
что пишет, там, я не знаю, Голденвейсер, который музыкант, и который гостил у него последние годы очень часто, что пишет Сергей Львович Толстой, который сам композитор, и который видел отца как музыканта с самого начала, потому что он там рассказывает, как папа и мама играли на 4 руках, и музыка доходила до детей, когда они уже легли спать. Там есть Александра Толстая, его бабушка, как он ее называл, которая вот рассказывает, как он Толстой в Швейцарии там реагировал на какую-то музыку. И тогда и это даст глубже понять читателю действительно то, что внутри соната Кройцер тоже находится, понимаешь? Это как-то углублять воспринимание читателя о том, действительно, каким был Толстой. По крайней мере, мне это интересно, я это делаю с радостью. Мне интересно это делать, понимаешь? И откопаться. Конечно. Ты представляешь, что я нашла? Когда вот рассказ для этих маленьких книжках, пока он не вышел, пока он не опубликован, я нашла, что один испанец вообще в жизни был в Ясной Поляне, потому что он был корреспондентом какой-то El Heraldo de Madrid, но я читала о нем в книжке на русском языке, читала Луи Моро. И я все время думала, что Луи Моро это француз. Откопалась, и потом нашла, что этот Луи Моро никакой Луи Моро, а Луис Мороте, который он был из Валенции, которого El Heraldo de Madrid отправил в Россию, и он очень так сказал, что, извините, я в Россию поеду только при условии, что я могу встретиться с Толстым, потому что такое Россия без Толстой? Это ничто. Он так пишет. И он сел на тройке. Почему я все время думала о тройках и начала нашего разговора? Он был в Москве, поехал в Тулу на поезде, потом сел на какой-то тройке и приехал в Ясную Поляну. Никто не знал его. Ему открыли дверь. Там один из детей Толстого с ним разговаривал, пока граф не мог выходить. Вышел граф, пригласил этого Мороте на прогулку, и он писал все это, и так интересно. И это я хочу опубликовать, понимаешь, потому что один единственный испаноязычный был от Толстого. Который добрался, да. Так это все очень интересно. Для меня очень интересно. Естественно, я думаю, что для читателей тоже будет интересно. Я вот, да, этого не знал. Я знал, что была большая переписка, и ему письма присылали из Латинской Америки. Я вот читал, есть переводы на русский язык. Да. Вот, там молодые люди писали или женщины, то есть прям целый там поток был. Там, конечно, он был переписка. Толстой. Конечно. Да. Кстати, вот да, к твоей книге я вспомнил, вот тоже читал воспоминания Ивана Шмелева про то, как он хотел принести свою рукопись к Толстому, и как он стоял у хамовников, и вот, ну, то есть он не вошел, он не передал, но вот он, как он его видел или еще, как и над ним там смеялись. Это правда, это для меня это просто такое богатство. И сколько узнаешь, это просто невероятно. Вот этот испанец, который вдруг... Который я все время думала, что он француз, пока я не начала делать эту книжку. Ну, Мороте, понятно. Да. Из Валенсии. А скажи такой вот вопрос, немножко как бы общий. Вот как тебе кажется, что настанет ли момент, когда вот переводчики будут не нужны? На замену человеку придет машина, прекрасная программа, которая все это переводит. То есть и профессия переводчика, она вот как бы уйдет, машина все будет уметь. Да, есть такое мнение, но я отвечу только одним словом. У машины нет души. А переводчик... Мы работаем над этим. Перевод... Нет, извини, когда перед переводчиком есть один глагол, например, да, а у этого глагола есть 3, 5, 7 синонимов на испанском языке. Да. А ты должен выбирать этот синоним. Конечно. Это машина не сделает. Синтетически, по ощущениям, по всем, конечно. По уместности. Нет. По уместности, потом по душе самого писателя, понимаешь? Я иногда читаю перевод и думаю,
этого не мог бы никогда в жизни сказать, например, я не знаю, из другого языка, Стефан Цвайг, потому что это слово вошло в наш язык позже, чем он умер. Понятно. Тоже есть такие работы переводческие, конечно, понимаешь? Конечно. А вот когда ты осознаешь, кого ты переводишь, в каком веку он жил, какие были слова в то время и так далее, эта машина не очень, я не знаю, я думаю, что нет. Мне иногда говорят, ты не боишься остаться без работы? Еще бы я могла Извините, конечно, не боюсь. Там такая глубина, да, можно брать и брать. Конечно, машина не сможет сделать такую работу, понимаешь? Даже если ей будет это не нужно просто. Ей будет это не нужно. Ну вот, хорошо. Это нас спасет. Да. Она не будет знать, что там что-то лежит ценное. Да, вот такой вопрос я его вот всем задаю, и просто мне интересно, да, вот хотелось бы тебе жить до 200 лет. Ну, то есть долго. Дольше, чем обычно. Как? Именно как сейчас? Просто жить, хорошо. Нет, физически все у тебя нормально, все работает, да, ну ты так. Если в 200 лет я смогу ходить в гимнастический зал, да. Если я могу гулять с собакой, да. Можешь. Если я еще могу читать, и глаза не будут устареть, да. А если физическое... конечно, Нет, имеется в виду, что да, я люблю жить. Я люблю жить, я люблю жизнь только при условии, что не будет, ты знаешь, такая старушка, которую будут уже носить на руках. Нет, тогда нет, спасибо. Да, не, понятно, да. Интересно, потому что мне вот, ты знаешь, люди по-разному отвечают, и некоторые говорят, да нет, ну то есть вот все должно быть как оно есть. Нет, то есть, мне очень жалко будет, когда уже я солнце мне кажется, не смогу тоже, смотреть. Честно сказать, да, я ожидал такого ответа от тебя. Мне кажется, ты очень жизнелюбивый и жизнерадостный человек. Да, я не согреваю это, не скрываю. Я жить люблю. Конечно. Люблю, мне интересно жить. Жизнь обожаю, почему умереть? Только при условии, что я буду жить именно как сейчас, не как когда мне было 20 лет, не надо. Сейчас я еще могу путешествовать, я еще могу разговаривать, я еще могу работать, я еще могу ходить в гимнастический зал и гулять со своей собакой, да. Если этого нет, то уж... Нет, можно. Все, я сейчас где надо подпишу, так и будет. Планы твои, да, какие ближайшие книги ты планируешь издать? Неважно, это с русского языка, с греческого, может быть, с другого? Нет, пожалуйста, это не секрет. Значит, я начала вот этот, теперь называется проект, не начался как проект, но, скажем так, проект Толстого, познакомить его с читателем глубоко. И я хочу близко, сейчас через несколько месяцев уже начать переводить его трилогию, первую его книги. Потому что поскольку я перевела дневники и письма, и эта книга для меня очень важная, его последняя книга, мне очень хотелось бы переводить «Детство, отрочество и юность», вот эта трилогия, которая есть автобиографическая трилогия, хотя он там не называется Лев, не называется, его зовут там не Лев Николаевич. Да, ну да. Все-таки есть очень большие элементы автобиографии, и я хочу кончать это знакомство читателя с толстым человеком. Через художественную литературу, так и как и через интимная проза, что называется, дневники, письма и так далее. Да? Вот это на ближайшие годы, через 2-3 года мне хотелось бы, чтобы эта трилогия уже была на рынке. В моем переводе она есть. Переводы очень старые, во-первых, а во-вторых, опять повторяю, что голос... Пусть будет один голос у Толстого, потому что это очень важно. Потому что, допустим, одно слово, опять о машине, одно слово, которое я знаю, как я перевела в течение этих 20 лет, другой переводчик может выбрать другое слово. И тогда испанский читатель теряется в этом мире. Мне хотелось бы давать это глобальная, вот эта общая его фигура,
через кончат, может быть, или нет, я не знаю. Но эта трилогия мне важно переводить. Да, я тебе желаю, чтобы ты сделала эту работу, и дальше у тебя придут идеи наверняка новых каких-то. Может быть, потому что это не книг. кончается, знаешь, поэтому 200 лет мне не хватит. Хорошо. Хорошо, Паша, это было так Я думаю, приятно. что Спасибо да, мне тебе. тоже очень приятно. Да. Да, мы как будто бы рядом, вот видишь расстояние, и, ну, я надеюсь, что ты в скором будущем сможешь там попасть в Москву. Я планирую в Барселоне быть летом. Отлично, тогда мы увидимся. Спасибо тебе за приглашение, Паша, потому что действительно неожиданно и очень приятно. Вот. Спасибо, Сельма, да, что ты откликнулась. Да, мне очень приятно с тобой беседовать. Я тебя знаю, ну, лет 15. Много лет. Нет, больше. Но Много когда лет. это было? Мы с Леной Фроловой тут делали спектакль. Ну, в 2006 я приехал в Барселону. Да, а с Леной мы это, И- по-моему, в 2008 мы это делали. В 8-9, да, Да, я вот помню, я где-то ходил, так. да. И ты выступала у нас тоже на Арка, Ассоциацион Руссо Каталана, Да, на да, наших да. вечерах. С Юрой, но? Своими С переводами. Юрой. И Юра, да, Михличенко, Да, Мария и Маша, Игнатьева, да, так что... Елена Видаль И Лена была. Видал, точно. Так что у нас долгий путь уже вместе. Да, такой круг Да, русско-каталонско-испанский, очень близкий. Хорошо. Спасибо, да, Сильма, Спасибо что тебе, Саша. согласилась. Дорогие друзья, спасибо, что были с нами. Сегодня у меня в гостях была замечательная мексиканская переводчица Сельма Ансира. Подписывайтесь на мой канал, ставьте комментарии к этому видео. Это очень помогает в продвижении. Делитесь этим видео с теми, кому оно может быть интересно. И скоро увидимся. Всего доброго, до новых встреч.